Привет, братва! Вы на канале Рыбачуга. Да. Сегодня мы с Вовчиком в нашей теме движуем щуку. Будем шукать щучку на воблерочке. Ну, то потом покажу. Что сейчас неудобно. Так что, как-то так. Не будем затягивать. Шукаем щук. Погнали! Так, ну что, по комплекту, как всегда, одразу. Кстати, смотрите, что у меня. Возвращение легенды. Мы его возродили приделал я лопату дантисту, так что сегодня мы в него повпираемся обязательно. Будем лечить щукам зубы. Ну то таки. То дальше по программе, как говорят. По палке это Шимана Baswan XT 1610 MH2 кастинговый, как вы заметили. Катушка Бугарсия Рева 4K. Шнур Дайва Джебрайт, По-моему, 0.25, если я не ошибаюсь, по нашей классификации. Ну, как-то так, в принципе, погнали рыбачить. Ну что, давайте сейчас вам покажу, что получилось с нашим дантистом. Покажу вам, попробую снять игру. Кусочек, как он у нас фигачит, видите. Как новый, как наше так и было. Хе -хе -хе. Все красота. Все с ним гуд. Да. И твичится. Все прекрасно. Так что как-то так, видите? Все-таки Саша руки на ее жопу. Поломал, отремонтировал. Красава. Так что лайкос уже можно тулить. Мы не мы с вовчиками, если не залезем, на какую-то жопу мира, да? Ничего. Кто как не мы? Правильно. Но то красиво как?

Молчать. Ух ты, ага, палка. Ух ты, ух ты, палка. Зачем? Да. Сейчас не не Оп, оп, есть. Да. Окунь. Околь, бач? Забары, окуня, лупчик. <сохран> <сохран> ну, патин. Это уже патин, да. <сохран> <сохран> Рыба в кадре. Рыба в кадре, да. Ну, нормально что. Uh За полем залив. Сейчас после окуня бишь не окуни, а вовчик там в окуня а впирается, мелкий крынк поставил, пробую кидать. Я поставил бета-шеда, пробовал равномерки уже и потычать пробовал, нема. Караси плавают, мелкие. Красноперки всякие разные. Короче, чепуха всякая плавает, щуки нема. Причем не, ви... да, не хочет, не выходил, не поклевок. Нема ничего. Лита, что поделаешь? Будем шукать. Сейчас будем ловить на нытью Режим нытика надо включать. Тогда буду плевать. <реш> <реш> Как-то так. Так и так, друзья. Ну что, у нас майже обеденный перерыв с Вовчиком. Опять мы выехали на полянку. Обед, обед. Да. Проверить наш огородик маленький. Ну что-то, видать, солнце, не хватает, подзавял трошки. Что-то нема, булька, что-то не то, дела нема. Хотя дощи да, были. Ну, короче, сейчас подъедаем и чем дальше пробовать кое ловить. Но пока ни одной поклевки не было. Окунь. Окунь. Ни одной чуть-чуть поклевки не было. Один полосатый разбойник. Да, это и Вовчика на 110-й, там 113-й. Воберок жахнул. Ну, что есть, то есть. Лето. Лето. Будем искать. Погнали. Ну, короче, мы тут с Вовчиком разлаживаемся. Там он салко, все дела, помидорки, кофеечек. Смеемся, знаете, с чего? Что рыбалка без рыбы отдых. Вылазка. <с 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 да. Вылазка, да. Ну, а что, значит, будет вылазка. А может, будет и рыба. Все на все так что. Как повезет. Да, как дело пойдет, так что. Кто подедал всем смачного, ну и мы под трапезничаем чуть-чуть мы с Вовчиком все, грузимся после обеда. В лодку дивлюсь, под веслом дивиться, кто с нами решила поплыть на рыбалку и захотелось. Рыбака. Рыбачка, дивиться, какая, Э, все, мы ее прогнали, нас на меня плывет. Три Ух ты, ничего себе, ля, муляка пришла, ля. Что это, бабар О, ля, что это? Ля, ля, как торпеда. Так я дивлюсь, это что, бобар под нуля рыба, то что то такое? Ля, ля, ля. Да. Вот так. Так и давай, пошло, пошло. Бачишь, он ну, дальше пузыри начали начал всплывать, лень. Да. Может, самяра какой-то дружит? Да нет, я думаю, это какая-то бобрятина, которая тут под погнали. погнала, или какая-то... Якась... Не знаю, может, уже да, на рыбу не да, похоже. Да, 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 так и пошло, пошло, да. Давай, туда пошло, пошло, ну, подожди. Фу. Фу. Есть. Как ты, Изошла yeah. Ну, шнуротик все равно. Ну, для картинки отыграла. Хоть сегодня, хоть увидели щуку. И то, она так неактивно вышла. Вообще, да. Ну, была. Шабаки. Они щуки. Шнуротик, вот оширеночек. Ухватил, даже подержаться не дал. Все равно, конечно, маленький, блядь. Ах ты! Что было? Да. Да, да, да. На да, называется. Ха. Блин. Была подача. Ну, гепнула, сбирала, выскочила гепнула. Ну, не крупно тоже. Жалко. У пчелка. Mm -hmm. Ух, ты бачил? Промазала. Переписну. Ну це так она не погано было, слухай. А, ну, это матера. Но она мазанула, может сейчас, если не испугалась. Может соблазниться. Не, не, не. Если не денег курнула Блин, оцен, да. Я даже не ожидал, ну что так... реально Ще так, так попал, понял, между ливи, вот так mm -hmm. прям в это в тубу. Ну, тишина, тишина, и тут сразу подряд. И, и, и две поклевки, ты бачишь, две. Ты те, что у тебя по-любому, две штуки. Тут они вот и вон зашли. Они дают на поимку только один шанс. Ну да. Бачите, где бахнуло, ну короче, тоже все. Называется, ищите счастья дальше. Вонючу, баррека, <laughs> ну, вонючего барика, думаю, успешно Ну, Что включилось? Да, друзья, про шляпу я поклевку. Ну, такая. -э. Ну и ничего. Так, ты хана фотографироваться. Выходи. Да ты глянь Дракончик. Ты так высытишь, дракончик. Оп, не дается. Далось. Блин, ну, Клюнула с выброса, пока камера включилась у меня, бо, как обычно, перегрев, жарко дуже. Быстро, быстро тухнет. Ну, такая. Дантист отработал. Отработал дантик трошки. Все-таки не зря. Мы только с Вовчиком пробалакали. Кажу, раньше тут всегда клювала. А сейчас yeah. а что-то не клюет. Сейчас я калькину. Ну, мы, конечно, отпустим. Надо сфоткаться просто с ней. Да, Далят, глибок, глибок, а был глыбок. Глыбок, глыбок. <laughs> Яма. Так что, как-то так. Вот такая вот я сейчас вам немножко покажу. Хоть одну рыбу в кадре ж надо ж за рыбалку показать. Такую красоточку. Okay. Так. А, да. Красота. Оба-на. Злой бобер. Злой бобер, да. Злой летний бобер. Класс. Прожимаем. Ну у вот, вот тебя. Да? Ну она вот тут здесь была, да все да? тут. Ух ну, вот, ты, видишь? окунь, Ого. Там еще доводилось. Да не, наверное, назад. шел сзади. Ну ты хорошая кончишь. Ну ладно. О, есть! О! Есть! Вовчика щучка есть. Не величка, правда. Ну есть. То есть она какая-то такая неактивная, да? Кучария. Вовчик дуже близко, дуже близко этот. Это а, от а, а кусты трошки спину, бакончик поломаю. Да? О, держи, О, держи даже, у Вовчика тоже есть щупакаблик, ну такой, да всякий у меня был, примерно размером, быть. да, что же вообще, если вареный, иначе, <laughs> так, где тут, а, не вон тут, ну, Вовчик тоже распочинился, лайкос, класс, <laughs> супер. Отцепляй ее. Амнистируй. Ай, я газуй. А так, ну, ну, а, мы, а мы продолжаем пылесосить. Ну, хоть что-то. Так, ну что, ребят, сразу мы ее выпускаем. Ну? Давай, шум, пришла. Все, Погнали такой вот паренек, гладиатор. А ну, Вовчик, дай подаемся и мы, что там тогда работало. И твоим подписчикам. вот так и есть. Гладиатор, типа магалончика, а бачите, что есть копия какая-то, подкосик. Ну, ничего, рабочий. вот вам и гладиаторы. Работают, ребята, потихоньку. Да. В общем, мы с Вовчиком тут нас только что атаковали злобные скутеристы. Человек, наверное, 12, да? Я не знаю, сколько. Вовчика, кстати, на канале он снял. Подивитесь. Подивитесь. говорят, Украина плохо живет. Да, подивитесь, на как нас атаковали скутеристы, так мы после этого решили вылезти он трошки чаяну. Сделать да, рекламную паузу. Да, рекламная пауза. Потому что даже он вода вот надо, не знаю, видно, не видно. А, наверное, ну, не, наверное не Как будто здесь детвора, я не знаю, наверное, да. целыми днями. Короче, жесть. Так, лупчик подрезается. Во. То, что надо. То, что надо. Там вот трошки короче... расплавилось, пожалуйста. Да, мы, короче, тут ржем от души. Вовчик, <laughs> короче, снимай. Снимай, каже, как мы обедаем. Куда два обеда? Он же, у меня два обеда. Все, снимай. <laughs> так, что, так что мы, короче, ха-ха и подснимаем. Будем он. огурчики, помидорчики. Поляна номер два. Сальцо, 2. все включено. Да. Так что, всем приятного аппетита. Мы сейчас под и еще трошки порыбачим. Фу. комплектик у него классный. Есть. Есть. Да. Прям в подложку. Есть, встань. Не проиграть. Ты тоже такие же, да? Сегодня они все такие. У меня, у тебя, вещи. Так, сейчас. Ты сказал, есть. Тоже так. Ну какой-то тоже такой полусонный. Ну да, такой козя вял вялый. Ребят, ну, летом мы рады. Все-таки после перекуса аппетит нагнали, да? Мы да. ну, покушали и еще Ну, такие шмакодявочки. Ну, это, мне кажется, даже немножко меньше. Да, меньше, чуть-чуть. Ой. А, ну капитально, да, на два крючка? Ой, то она всадилась так. Ой-ой-ой. Ну, сейчас будем как-то выдирать аккуратненько. Ладно. Ц... ну да. Так, ну что, друзья. А Да мне... ты, макарек, ну что ты так ля... Проснулась. Раздуплилась. Да? Все, давай, раздупленка. Давай, я мне Раздупляйся дальше, да? Давай. Ну. Все. Это поживее. Полетела Ладно. стрела. По домой. Рушит, рушит но иди отсюда, Каян, ну. Нет, как это бабка? Да, вот это Сейчас такие слова никто не говорит, да? Друзья, видите, дайкомы. Чуд чудо. Изобретение человечества. Отплываем. Видите, как я, так, паук называл, так называемый. Я думаю, ну, много кто знает. Я, я, думаю, что много кто знает, что это такое. такое. нехитрое приспособление для ловли, для ловли рыбы. Ну, блин, ну, масштабы, конечно, прикольные. Сейчас нас выловят. <laughs> сейчас нас. Подымут и нас сейчас, да, вместе с лодкой кран-балочка, все серьезно. Да, как лучше кранбалочка, все серьезно. Все посчитано, все продумано. Прикольно. прикольно, да. Вот да. такая шняга. Хм Закрытый, Рабочий. Ну, нема никого. Плываем до дома. ну что, друзья, закончилась рыбалка. Мы тут с Вовчиком уже по пути до дому. Вон машина. Прям, короче, до дома Вовчика. Так мы же финал не сняли, ё-моё. Давай снимать финал. Короче, уже отъехала от речки, снимаем финал. В общем, ну что, лето, солнце, жара, как говорят. Ну, щучка, в принципе, трошки поклевала. Не, не айс, ну, пару хвостиков. Ну, немножко взяли. есть вам показать. Да, так что, в принципе, рыбалка, как до лета, еще и не погано. Ну, в общем, все по классике. Подписываемся на Вовчика канал. В описании будет ссылочка. На мой канал. Там комментарии, поддержка, лайки. Там все, все дела. как всегда, ребят. Да. Все, до встречи, ребят. Пока. Пока.